Добрый вечер, дорогие любители футбола. Мы с вами присутствуем на удивительном матче. Мяч в центре, и игра пошла. Великолепную технику демонстрируют братья Месси. Ситуация ворот правых. Опасно! Булыкин забивать на такие моменты в шпагате. Булыкин едва не переправил мяч в ворота, но получил, судя по всему, травму. Прихрамывая, Булыкин возвращается в поле и, по-моему, собирается отомстить обидчику, хотя вот этот футболист мадридского Реала совершенно ни при чем. Похоже, он не из футбола, а из карате. Дружок появляется на поле, непонятно, за кого он играет. Возможно, он нейтральный, а возможно, он из-за правых играет. Вот сейчас, как он здорово прорывается по флангу, пытается сыграть пас, отбирает мяч и бежит в аут. Так, счет непонятно какой, игра продолжается. Бекенбауэр, забирай мяч, Бекенбауэр, позор, грубейшая ошибка вратаря. Мадридский Реал здесь